Китайский коронавирус большим размахом шагает по всему миру, охватывая все новые территории. В Ингушетии официальных случаев заражения не обнаружено. Отрицательным оказался и тест мужчины, накануне всполошивший всю республику возможным заболеванием. Сейчас он находится под присмотром врачей, которые убеждают, если соблюдать простые правила, вреда не будет. Полоскание ротовой полости, носоглотки полностью, да, нос полоскать, рот, частое мытье рук. Если есть возможность, да, антисептические, сейчас очень много спреев, и как бы уменьшить контакт рук со слизистыми, да, чтобы быстро, опять-таки через слизистые может проникнуть вирус, поэтому максимально вот отучить себя от этого, и гигиена ротовой полости, рук, и ношение масок. Медики уверяют, лучших средств профилактики, чем традиционное мыло и вода, пока еще не придумали. Впрочем, такого мнения придерживаются не только врачи. В сети набирает обороты флешмоб против коронавируса. Его запустила голливудская звезда Глория Гейнор и подхватил весь мир. Блогеры танцуют под знаменитые песни и моют руки в течение 20 секунд. Этого, по их мнению, вполне достаточно, чтобы не допустить заражения. После такой обработки необходимо помнить и про телефон. Как отмечают эксперты, зараза на гаджетах почти в 20 раз больше, чем в уборных, поэтому они также нуждаются в дезинфекции. Уже в Народном надзоре советуют запасаться черемшой и есть побольше чеснока. Это рекомендации жители охотно следуют. Черемшу кушать надо, чеснок, лук. Мы это все кушаем. И без этого мы тоже давали так. И перчатки, вот, и руки надо мыть всегда чаще. Дезинфекцию надо делать дома, и будет защита. Маска же пока яхтях, мы хотим с марли сделать, может, с марли маски. Медики подтверждают, употребление чеснока и других содержащих витамин С продуктов действительно может снизить риск заражения. На 100% эффективно, но они имеют свою антибактериальную, да, основу, что это, да, помогает. И лук, и чеснок, и черемша. Опять-таки для подъема иммунитета, да, есть много: имбирь, витамин С, да, лимон, шиповник. Это все, в принципе, калина. Если это есть у нас в доме обиход, это намного нас защищает не только от коронавируса, но и от обычных ОРВИ. Поэтому это, в принципе, актуально. Чаще всего вирус попадает в организм через нос. В благоприятной среде он быстро размножается и поражает здоровые клетки. Поэтому несколько раз в день также необходимо промывать нос. Необходимо соблюдать и правила респиративной гигиены. При кашле и чихании прикрываться сгибом локтя или салфеткой, а сразу после выкинуть ее и обработать руки спиртосодержащим антисептиком. Если человек подхватил вирус заразным, он становится за первые 2 дня перед появлением признаков. И вот тут внимание, особого симптома у COVID-19 не существует. Кожа вот ОРВИ, тяжелое течение, вот одышка, тяжесть за грудиной, боли в суставах, там много. Вот типичная практически картина ОРВИ, обструктивного бронхита, пневмонии. Но чтобы, если, поэтому я и сказала, что вот главное анамнез. Где он был, как он был, с кем. Если есть хоть какое-то сомнение, даже если этого контакта не было, мы пытаемся отправлять мазки, потому что исключить все равно надо из мелочи. Мы не можем 100% гарантировать, кто-то выезжал или нет. Поэтому мы это все делаем. 100% сказать по симклинике мы не можем. Подтверждается только лабораторно. В группе риска люди в возрасте. Именно они чаще всего погибают от тяжелой пневмонии. Легче всего болезнь переносят дети и молодежь. Медики призывают, ради собственного здоровья и жизни близких важно не поддаваться панике и доверять только рекомендациям специалистов. Если состояние там, вот, одышка, затрудненное дыхание, высокая лихорадка, вот эти симптомы есть, то желательно, вот, если обнаруживается это непосредственно дома, то сообщить, чтобы этот больной не выходил, а сообщить. Сейчас же связь у нас есть по телефону, да, с амбулаторной сети практически у всех есть, чтобы на себя вызвать, чтобы не было излишнего контакта. Потому что этот человек, пока доедет до больницы, да, он проконтактирует с сотнями людьми. Если подтвердится, то уже мы понимаем, к чему это может привести.
Узнать о симптомах и профилактике коронавирусной инфекции и как вообще действовать при первых признаках недомогания жители могут и по телефону горячей линии 8 928 099 05 45. Номер действует круглосуточно. Жарадат Хулхоева, Мербек Миржоев, Новости 24.